Так, что это у нас еще раз? Карта космического корабля? Ага. Among Us, да? Это у нас импостер? Ага. Он кого-то там убивает. Золотенького. Это у нас нажимает кнопку, потому что увидел... А, кнопка голосования. Это у нас космическая пицца. А этот у нас лезет в люк, да? А вот этот, короче, сам люк. А этот, короче, хочет сесть. Кстати, у нас стоит красный и кнопка красная. Правда, вот это вот где непрозрачная, потому что прозрачного пластилина не было. Я выберу такую вот белую. Потому что у меня вот такой белый. Вот такой у нас космический корабль.